Всем привет! Сегодня для клиента из Москвы приготовили эпоксидную грунт-эмаль для покраски станков по ремонту обуви. Эпоксидная грунт-эмаль, цвет по каталогу RAL 7035, 3 литра. Эмаль перелита в пластиковую емкость для более надежной доставки до города заказчика, в комплекте отвердитель на весь объем. Если вам также нужны эмали для покраски вашего оборудования, поставьте лайк, так это видео увидит как можно больше людей. Не забудьте подписаться на мой YouTube и Telegram канал. Все контакты есть в описании к этому видео.